Всем привет, ребята! Мы нашли какую-то дичь. Вот она. Там много очень воды. Вы, наверное, не видите. Ладно, мне сейчас телефон не уронить туда. Максим, видишь, там что-то прям шевелится? Погоди. Не делай. Не делай так. Песок не делай. Вон там я не делал ничего, Максим. Максим капает оттуда что-то. Ребята, это мистика какая-то. Кстати, подписывайтесь на канал Бонни. И скоро выйдут новые видосы нафиг. Да, ставьте лайк, подпишитесь на канал. Не советую такое вам искать. Да, потому что мы стоим на камне. А камень под камнем. Еще дырка вот тут. Да, и здесь дырка. И он стоит наполовину на земле. Вот тут еще одна дырка. Вот там. Да. Сюда впереди, и там еще одна дырка. Да, вот реально там какой-то железный фигня. Там еще какой-то колодец разбит там. Ребята, кстати, мы еще один какой-то нашли вчера только. И вчера, кстати, еще ребенка сбили. Да, мы здесь стояли, вот здесь ребенка сбили. Вчера прям. 4-летнего. Прям 4-летнего. У него мячик укатился. И да, у него мяч укатился. Вот здесь мы закопали. Чуть-чуть. Я вот так что-то видел. Он что-то видел. Я буду, когда просматривать видео, я посмотрю. Я там какую-то железку, ребят, нашел, но вы ее, наверное, не видите. Дай посмотрю. Вот с моей стороны, с моей. С моей? Либо это палка, либо железка, но вы, наверное, не видите. Вон, смотри, вон там, если фонарик включил. Фонарь. У меня фонарь не включается. Ребята, у меня фонарь не включился. Это очень страшно. Подписывайтесь на канал Боня. Подписывайтесь, да. Ладно. Всем пока. Стойте! Стойте-то! Смотри. Всем пока и до скорых встреч! Боня.